Ты знаешь, ты помнишь, товарищ, пусть память о том тяжела, как вьюга сквозь отсвет пожарищ по улицам мертвым мила. Мы насмерть умели сражаться, мы горе испили до дна. Все мы вместе понимаем, насколько тяжело было работать и жить ленинградцам в блокаде, которая была самая продолжительная за всю историю человечества. Желаю всем вам здоровья, еще раз здоровья и низкий поклон всем, кто и в Сибири, и в Ленинграде защищал нашу страну. Эти 900 дней навсегда связали наши два города. Город на Неве и город на Оби. Мы помним. Память не стереть. Если нет памяти, нет связи поколений. Нет памяти, нет у страны будущего. И мы всегда будем помнить. Блокадное братство, что отдало долг свой сполна. Уважаемые ветераны, низкий вам поклон за то мужество, силу, за то, что вы смогли пережить. Мы помним с тобою сквозь годы о разрывах сплошных горизонт. И как из промерзших заводов шли грозные танки на фронт, душе не давая сгибаться, мы верили, с нами страна. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знали, что значит война. Мы знали отчаяние и смелость в блокадных ночах без огня. А главное, страшно хотелось дожить до победного дня. Нам с этим вовек не расстаться. К нас подвигу память верна. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война.